Ну что же, всем привет. Мы все еще находимся на шанхайском мейджоре. И, скорее всего, когда вы смотрите это интервью, уже идет последний день того самого шанхайского мейджора. А может быть, он уже закончился. Но суть в том, что наконец-то у нас получилось пообщаться с капитаном команды Spirit Артуром Габлак-Костенко. Здравствуйте, Артур. Здравствуйте, Виталий. Как у вас настроение? Давно не виделись. Очень давно, очень давно. Сейчас настроение уже нормально. Ну, а в общем, вот настроение в плане, там, вот, ехали, готовились, квалы, месяц, МДЛ, ну, вот, целый год у вас пока вот идет, тут 2,5 месяца фактически, вот, был подъем, есть ли вот этот вот спуск после неудачного результата? Определенно есть. Ну, выступили плохо. Я к чему веду? Что здесь скрывать? Суицидальных Конечно, можно было нет? себя подбодрить и сказать, да мы там свичи на одном уровне, но кому это, собственно, интересно? Ладно, давай тогда все-таки поговорим о вашем выступлении на этом конкретном турнире, начиная с группового этапа. Ну, даже лучше начать с самого процесса там, приезда, подготовки к турниру и так далее. Как вот в общем плане команда работала на первом турнире для них? То есть для тебя, для Флая, да, это не первый турнир, а для 3 остальных игроков это первый турнир в уровне, первый турнир миллионник. И вот как вообще ребята себя чувствовали, как тренировались, и вот как вообще ваш процесс выглядел? Результат, я думаю, все уже знают. Ну, на да. момент просмотра этого интервью. Если взглянуть немного в прошлое, был у нас буткемп продолжительностью 2 недели. К этому мейджору был он сразу после приезда с МДЛ. 2 дня мы были дома буквально и поехали в Москву. Вот мы как раз с тобой записывали подкаст перед тем, как поехали. Да. Приютил нас Вега у себя дома. Буткемп был хороший, организация наша все устроила в лучшем виде. Действительно, мы там могли ни о чем не думать, кроме игры в доту. Это был дом в Подмосковье, там был повар, там была постоянная еда, собственно, и ближайшая даже цивилизация была довольно далеко. Что очень хорошо. Да, можно было только выйти вот по снегу возле сосен погулять, так сказать, и вернуться играть в доту. Ничего абсолютно не отвлекало. Условия, можно сказать, были вот как раз-таки максимально для работы идеальны. В прошлом году перед Интернешнлом точно такие же условия пытались Team Empire сделать своей команде, и там тоже им готовили еду. Я даже был не в гостях и пробовал эту еду, было вкусно, но Андрей был недоволен. В этот раз Андрей был доволен. Вот, все, это самое главное, что мне осталось узнать. Андрей остался доволен. Ну, как здесь все проходило? То есть вы узнали группу, у вас тут было сколько там дней было подготовки, и вот как вообще выглядит тренировочный процесс команды, которая находится на мажоре, в отеле, где все остальные команды сидят? Проходит следующим образом. С утра просыпаешься, идешь на завтрак, кушаешь, спускаешься в свой практис-рум и начинаешь искать кого-то, кто уже проснулся, чтобы поиграть в кланвары. Естественно, не из своей группы. Ну вот... Договариваешься и играешь. Столкнулись с проблемами как раз-таки MVP, уже много слухов ходило. Потому что все выглядит именно так. Нет, с нами постоянно хотели играть или Ехом, или Ньюби. В основном китайские коллективы, да, но мы не знали на тот момент. Что лучше трудно было оценивать уровни, да. А почему играли с ними? Потому что во время буткемпа сыграли много игр с Liquid, Alliance, Secret немножко, Soji немножко. Соответственно, со всей Европой играли и так. Окей, ладно, подготовка понятна, да, опять-таки мы уже на аналитике там в эфире миллиард раз обсуждали то, что там кто-то не хотел играть с MVP, кто-то не хотел играть с теми же Complexity, ну, как оно все вышло, мы все знаем. Сам игровой день, ваша группа, во-первых, очень многие писали уже, и игроки и так далее, что одна группа, играющая в один день, это неправильно. С точки зрения расписания, что это слишком много матчей, с точки зрения технических проблем, которые иногда затягивали матчи до позднего вечера. Как у вас шли дела с этим? Есть очевидные плюсы, есть очевидные минусы. С одной стороны, конечно, тяжело, с другой стороны, ты играешь один день, каким бы он тяжелым ни был, потом ты уже чувствуешь облегчение. Ты знаешь точно, вот, получил какой-то результат и идешь готовиться дальше к стадии плей-оффа. Это помогает на самом деле. Потому что, допустим, если будет растянутый игровой день, и потом тебе еще надо на утро вставать и доигрывать эту групповую стадию, то, на мой взгляд, это даже похуже, возможно. Понятное дело, что если игры построены так, что ты играешь где-то с 12, там, образно до 6 2 игры, и на следующий день также играешь 2 игры, то этот вариант получше выглядит. Но здесь бы так не было в любом случае, мне кажется. Ну, теоретически они могли там традиционно уже на турнирах отваливая, игры начинаются с 9-10 утра и заканчиваются поздно вечером. Поэтому
На мой взгляд, пускай уже лучше так. Ну, все к этому готовы были. То есть. Да. Окей, ладно. К результатам, к игре в группе. Мы все прекрасно помним, как все происходило. Выигрыш 2-0 у Вичи Гейминг и потом поражение вот это вот от Фнатика. Почему вы проиграли эту игру? Все просто. Потому что плохо сыграли. Неплохо пикнули. Я не совсем помню, что... Да, там был плохой пик. Ну, Деваурона 2 раза сыграли. отдали и 2 раза проиграли у Деваурона. Во второй игре еще более-менее, в третий пик был откровенно плохой. И уже мы были в плохом и моральном состоянии на тот момент. И много нервов ушло из-за 2-часовой паузы как раз-таки. Веселый. Да, но в общем и целом плохой пик, плохая игра. Ну, я вот вечером наблюдали мы вас, после того, как вы там не вышли из группы, и сравнивать с теми же Virtus.pro, которые не вышли из группы, ну, точнее, вышли на 3-е месте, да, и вы, и ВП. Разница была кардинальная. Если ВП были просто ужасно подавлены, раздавлены, растоптаны, они просто убежали друг от друга, они там чуть ли не в слезах, в истерике. У вас, ну, лично мое впечатление такое, что у вас настроение было, в принципе, норм. Вот как оно было? Или это просто была хорошая мина? У нас давно начались проблемы, еще на стадии буткемпа, в общении как раз-таки сильно тяжело было нам находиться как раз 2 недели вот в этом коллективе. Может быть, из-за возрастной такой разницы большой, может, еще из-за чего-то, но мы столкнулись о том, что мы не можем друг с другом почти общаться. Повлияло это на результат? Определенно, да. Ну, я имею в виду, насколько сильно это повлияло и в чем именно проблемы. Проблемы в общении, насколько я это правильно понимаю, это когда, ты сам сказал, связанные с возрастом, это когда младшие не слушают старших. Ты это имеешь в виду? Проблема была даже не в том, что не слушают, хотя это тоже имело место быть. Все наши какие-то конфликтные ситуации, споры касательно игры вообще ни к чему не приводили. Даже когда мы пытались объяснять, образно говоря, уже на пальцах, все равно шло какое-то кардинальное несогласие. Мы даже подключали людей со стороны, все равно люди продолжали отрицать и стоять на своем. И было тяжело готовиться в такой обстановке, скажем так. Кого ты имеешь в виду? По поводу младших и старших как раз таки. Вот, давай, по поводу младших и старших. А слушают или не слушают в реальной жизни, это уже дело каждого, но проблема в общении она была. Мы пришли к выводу, что помимо доты нам вообще не о чем пообщаться. Может быть, в силу возраста, может быть, в силу каких-то интересов. У людей их мало, или они как-то слишком отличны от наших. В общем, проблема была. У вас не один молодой игрок в команде и не один, скажем так, старый игрок в команде, если это можно так назвать. Так получилось, что 2 человека самых молодых общались между собой в конечном итоге, и на этом, собственно, все. Я так понимаю, мы говорим о Рамзесе и о Afterlife. Да. Окей, то есть ты говоришь, началась проблема во время буткемпа. Я вот немножко просто не понимаю, как... Зародилась она немножко еще раньше, но во время онлайна она так не проявлялась. Когда мы именно оказались впятером вот в этом закрытом помещении, она вылезла наружу в полной своей мере, скажем так. Почему это обычно не происходит с людьми, которые более опытные? Почему? Потому что... Ну, вот, то есть, банально есть о чем поговорить. К чему я веду? Есть, ощущаешь ли ты свою вину за это какое-то? Что ты не смог настроить молодых? Возможно, где-то, само собой, где-то я сделал ошибки, потому что я пробовал разные методы, какие-то свои общения с людьми. Это не сработало. Возможно, если бы я лучше понимал людей, я бы этих ошибок не допустил. Моя вина, конечно, тоже есть. Но не знаю, у меня просто не получилось найти какой-то общий язык вот с людьми. Для примера, вот их даже сейчас здесь нет. Им просто неинтересно. Даже Dota, даже Main Event. Намного интереснее просто уткнуться в компьютер, поиграть в практис, все. Хорошо. Тогда вопрос немножечко вот так вот с другой стороны пытаюсь зайти. Да, наши аналитики, да и не только наши аналитики, в принципе, оценили игру Рамзеса на этом турнире довольно неплохо. Да. Я не спорю. Игру Afterlife оценили просто ужасно. То есть у нас есть там прям персональные любители Afterlife в студии аналитики. Ну, это Володя ПГГ. Это Володя ПГГ, да. У них личные счеты, поэтому... Это я не знаю. Там немножко предвзятое отношение, но пускай будет так. Как бы ты оценил игру и Васи, и Ромы на этом турнире?
Лично. Я говорю, конкретно с Васей у нас стороны. прям уже потом был конфликт на конфликте. Мы втроем пытались ему доказывать, ты делаешь не так, а человек вообще не воспринимал, до конца так и не воспринял никакую критику в свою сторону. И пытались даже матчапы с ним играть, и Флай против него играл, и Флай против него выигрывал, причем несколько раз именно подряд, не проиграв ни разу. И даже после этого Вася говорил, отстаньте, все. Не нравится, сами играйте. А ты сталкивался вообще в карьере своей вот с такими вот Честно, ситуациями? Нет, ни разу не был. Вот чтоб настолько не было ни разу. Окей, какое ты видишь будущее вообще вот у игроков такого формата, порядка, вот у игроков, которые не хотят... Возможно, им нужно играть со своими друзьями, возможно, им нужно играть, не знаю, с похожими по возрасту игроками. Просто когда даже у того же Рамзеса спросили здесь в интервью в нашем командном, почувствовал ли ты разницу вот в этой полупро и участии на мажоре? Человек сказал, нет, ничего не изменилось, все так же. Окей, хорошо. Тогда простой вопрос. Не считаешь ли ты, что вот эта вот вообще штука, что люди как-то вот выходят из своей зоны комфорта в пабчике и начинают где-то играть, где-то, где надо быть посерьезнее, это вообще глобальная проблема СНГ доты? Само собой. И то, что наши молодые ребята, которые появляются, единицы не превращаются в людей, не согласных со всем миром? Или в чем проблема? Вот в чем проблема этих молодых людей? Почему есть Сумаил, который попадает в команду с монстрами доты? Как бы ни прискорбно это было признавать, но, пожалуй, сейчас наш регион самый отвратительный для матчмейкинга. Именно вот этот вот Russia сервер. Потому что даже приезжая на StarLadder, абсолютно все игроки всех команд писали и в Твиттере, и в социалках своих, и при личном общении. Они говорят, это самый плохой регион. Там играть просто невозможно. В Америку, если ты заходишь играть на Америке, у тебя есть 5 человек, как правило, или 4 из 5, которые нон-стоп общаются в войсе. Когда у нас тоже иногда общаются в войсе. Ты знаешь, как у нас общаются. Я не о таком общении говорю, это точно. Когда ты играешь в Азии, там люди ходят именно постоянно только впятером. Да, нашим игрокам это не нравится, потому что они привыкли набивать свои инвентари шмотками. Они не понимают, почему люди делают так. Но, по крайней мере, это выглядит тимплейно. Пускай даже это слабо как-то в игровом плане. Но идет коммуникация, идет взаимодействие. В китайском регионе матчмейкинг не развит вообще. Я не думаю, что много игроков, которые на про-сцене играют в матчмейкинг. Все играют вот эту самую CDEC-лигу. И все играют кланвара. То есть какое-то появление условного фейсета, ты думаешь, сможет помочь? Какого-то условного СНГшного. Тот же Faceit, он был Faceit Elite в Европе, на нем играли, я на нем играл с удовольствием. Но на тот же Faceit люди не с большой такой вот, не с большим рвением хотят воучить вот этих всех даже 8 тысяч молодых ребят. Рамзеса, Бэдмана и так далее и тому подобное. Окей, хорошо. Что дальше с Team Spirit? Что будет с Team Spirit? То есть мы, я так понимаю, люди будут смотреть это интервью, когда уже будет анонс. Что будет с Team Spirit и какие вообще планы у организации, у вас на организацию и, собственно, что ждать от команды? Если я не ошибаюсь, дедлайн очень короткий. То есть, я вот не знаю, кстати, по по-моему, поводу дедлайна. 3 недели дедлайн. Нам как раз-таки этот вопрос очень интересен. Хотелось бы здесь получить какой-то ответ по этому поводу. Что будет с командой? Мы на данный момент остаемся втроем. То есть это ты, Fly и Да, Iceberg. я Fly Iceberg. Мы будем искать 2 новых игроков в свою команду. По поводу Васи мы были и недовольны его игрой, и был еще супер неприятный инцидент, который со временем вскрылся, а все тайное становится явным. А ну-ка. Человек во время буткемпа, еще нашего на мейджор, уже дал согласие команде Empire о поездке на Dota Pit. И даже вроде как отправил документы, чтобы ему делали визу. Естественно, когда все это вскрылось, уже даже игровые проблемы какие-то отошли на второй план, и мы сказали, все, это точно нет. Чай переварю, подожди. Потому что, я знал многое, но вот это прям что? Окей, хорошо. То есть, подожди, во время буткемпа, то есть перед мажором, сразу после МДЛ. Это мы уже узнали ситуацию позже, после буткемпа, как но узнали? переговоры...
у любой идеи всегда находятся недоброжелатели. Ну да, всегда кто-то сольет инфу. В киберспорте всегда тайное становится явным, рано или поздно. Почти всегда. Окей, хорошо, с Рамзесом просто решили остаться и так далее. Нет, там, кстати, была схожая история. И с теми же Empire. Shit is getting real. Писать ему начали тоже, опять-таки, еще на буткемпе. Из Империи? Да, тоже из Империи. Писать начали еще на буткемпе, он это Почему все скрывал. начали? Писать начал, давай прямо говорить, да? Я не знаю, потому что у Empire тогда были не лады с составом, наверное. Я не могу понять. Я говорю, почему ты говоришь фразу «начали писать»? Мы конкретно знаем, кто из Империи занимается этим, и, ну, наверное... Нет, сначала там был первый звоночек, что вообще подсылали, товарищ Стрэнджер попросил игроков вообще из европейской команды узнать о наших контрактах, узнать их подробности, узнать, что там и как. Рома по своей неопытности в 16 лет, думая, что он общается с каким-то своим другом из френд-листа, эту информацию рассказывал. Она потом дошла до Team Empire? Да, до человека, который все это начал. Поняли, что после мейджора Рома, в принципе, является свободным агентом. Контракта никакого там дальше нет. И можно, собственно, начинать вот эту всю трансферную политику свою. Потом история продолжилась она уже здесь, на мейджоре непосредственно после группового этапа. Нам это опять-таки тоже рассказали. Причем, когда мы спросили у Ромы уже в лоб, было ли, он говорит нет. И потом, когда мы уже сказали: Ром, мы все знаем, нет смысла отнекиваться. Он начал опять какие-то нелепые отмазки говорить: да нет, там ничего такого. Начал показывать вырезки из переписок вообще с Алохой. Диалог со Стрэнджером, естественно, был удален, но там было вот это все обращение: здравствуй, Роман, мы давно следим за тобой, за твоими успехами, мы бы хотели тебя видеть в своем составе после мажора, но нам нужен ответ побыстрее, потому что нам нужно ехать на Dota Pit. Оказывалось непосредственное давление, мол, вот быстрее решайся, мы переформировываем состав. И после этого мы задали первый раз ему вопрос: Рома, в какой команде ты хочешь играть? Он сказал на тот момент: я не знаю. После чего мы все это переварили, обсудили. Как только турнир для нас закончился, мы задали второй раз вопрос, на утро такой же. Он сказал: я не знаю. Мы сказали: Рома, тогда мы с тобой прощаемся. На данный момент ты не являешься частью команды, мы будем искать нового кэрри. Возможно, мы попробуем и его тоже, но уже на порядке общего теста. Если мы будем видеть, что человек хочет играть с нами, я такую вероятность не исключаю, и видеть, что он лучше всех остальных, то тогда, возможно, будет возобновлено с ним какое-то сотрудничество. Окей, будешь ли ты обращать свое внимание опять-таки на матчмейкинг, то есть на людей оттуда, из того самого котла, откуда ты умудряешься доставать людей, и сразу же follow вопрос: вот как ты считаешь, пережив вот этот вот расклад, потому что у меня пока в голове еще не укладывается, ты говорил, что что-то интересное расскажу, но не настолько, у меня просто, я сейчас mind blown. Как, вот, не знаю, может это совет другим организациям, как не попадать в такие ситуации с молодыми людьми? Я честно, я не знаю, как не попадать, потому что мне бы, например, никогда в голову такое не пришло. Например, даже когда я в том году переходил из NVMI Virtus.pro в Na'Vi, Саше Фобусу, своему другу, я сказал в тот же день о поступившем предложении. Моя команда и Снег уже знали на следующий вечер. Я сказал: да, есть предложение, да, мне есть над чем подумать. Вот. Здесь, когда уже вся информация вот она на ладони, уже она пришла там из 3-4 разных источников. Человек все равно говорит: да нет, да меня там попросили, это вообще речь не о том, и так далее и тому подобное. Как от этого уберечься молодым организациям? У меня ответа нет. То есть, я так понимаю, никакого официального, чтобы уточнить, официального обращения от Empire или от менеджмента Empire к вашему менеджменту не было? Конечно, нет. То есть игроки, у которых были контракты, я так понимаю, Afterlife и у Рамзеса были контракты, правильно? Нет, у нас изначально не было контрактов. Понял, хорошо. То есть с ними просто-напросто связывались за вашей спиной и, я так понимаю, еще и просили не разглашать. Да, конечно. Окей, хорошо. Она бы стала явной только если бы уже подтвердился вот этот самый трансфер, человек бы уже сказал: все, я перехожу, до свидания. Окей, хорошо.
Поехали дальше. При вот таком дурдоме, как ты считаешь, что будет происходить дальше с Afterlife и Равзесом? Я так понимаю, один из них окажется в Team Empire? Я не знаю, это уже вопрос к менеджменту Empire. Ну, вот Пускай они думают и решают, что им делать. То есть с этими мы знаем, игроками. что уже будучи здесь на мажоре, мы узнали об этом, что Сашу Хвоста кикнули из Империи Да, по этой самой причине. по причине того, что... По причине того, что в Empire будет новый состав. Будет 4 друга и плюс 1. 4 друга, это, я так понимаю, FN, Алоха, Ноуфир и Йоко. и Йоку. Да. Йоку возвращается в эту команду на роль или мид, или кэрри. Опять-таки на оффлейне он играть не хочет. Причем Стрэнджер не знает, хочет ли он этот состав. Там были такие вот, когда мы уже надавили на Рому, и когда он пытался как-то оправдаться, он показывал переписки с Алохой, оставшиеся. Там, где Алоха его просит: повлияй как-то на Стрэнджера, чтобы нас оставили, потому что вот он на тебя обратил внимание, а если, пускай он только что-то плохое скажет, я этому монобровному красавчику разнесу там все и так далее и тому подобное. Ну, Ладно. что они будут там дальше делать, это уже их дело. Я знаю, что в Empire тоже никаких контрактов нет и не было. Возможно, он есть там у одного человека, это у Алохи, у остальных там точно контрактов нет. На чем основывается их сотрудничество, непонятно. Сейчас в Empire настанет период решафла, и они будут подбирать игроков очень долго, и пока это не удовлетворит менеджмент, насколько я понимаю, именно Стрэнджера в частности. Ситуация с Хвостом для меня вообще непонятна. Команда откровенно спустилась по результатам. Ушел Resolution, ушел Silent, два вот как раз-таки ветерана Empire, которые костяком являлись. По 2,5 и года основой, играли. да, Империи. Пришел Хвост, стал на оффлейн. Я не говорю, что он хороший оффлейнер и что он топовый оффлейнер. Да, он отыгрывал там... Но они выиграли Не лан, актив. отобрались еще на 3. Но был момент, когда у них все было плохо. Хвост встал на пик. Стал капитаном, ингейм-лидером этой команды. Команда отобралась на 2 лана. И потом, не имея контракта, человеку говорят: ты на эти ланы не поедешь. Мне не совсем понятно, как вообще это возможно, но вот в нашем СНГ киберспорте на данный момент это именно так и происходит. Да, звучит это действительно ужасно, и я уверен, что какой-то ответ мы дождемся на это интервью официальное Team Empire, потому что это было бы интересно услышать, лично даже мне, ибо выглядит это все очень плохо для СНГ киберспорта в целом, не говоря уже для СНГ Доте. СНГ Дота. Вот ты сказал, что все плохо. Плохо в плане матчмейкинга, плохо в плане развития, плохо в плане молодежи. Здесь у нас выступление Virtus.pro. Впервые в истории ни одной СНГ команды в топ-8. Что дальше? Где Есть дно? Virtus.pro, который и я, и ты, я думаю, мы все прекрасно понимали, что они не будут менять состав на 99% вне зависимости от выступления. Это действительно сейчас серьезная организация, которая строит все с фундамента, как говорится, а не пытается что-то где-то намудрить. Да. Есть Нави, есть Ребята Вега. продолжат тренироваться. Вега, если они не будут менять состав и будут придерживаться своей политики, посмотрим. И я считаю, это очень хорошо. То, что они делают на протяжении последнего года, они неплохо спрогрессировали. Да, где-то у них не получается, но здесь нужно понимать, что идет куча квалификаций на все вот эти топовые турниры. Там дают 1-2 слота, и приходится воевать с Secret, с OG, с Ликвидами, с ребятами очень серьезными. И, само собой, это бьет по морали, когда ты вылетаешь там вот в финале отборов. Как Вега, 3 вторых места подряд. Да. Ты вылетаешь в финале отборов, это очень сильно бьет по морали, наводит на мысли, что вот, возможно, надо что-то поменять, включая состав тоже. Но, на мой взгляд, они неплохо спрогрессировали. Никто изначально, я думаю, не ожидал такого от этого состава. И ребята на правильном пути, на мой взгляд. Окей, если вот говорить о том, что вы будете искать новый состав команды, вот если честно, смотрите ли вы на игроков команд других? Или вы смотрите только на свободных агентов? Лично я на Вегу не смотрел, мы даже не обсуждали никого из этого состава. Мы уже обсуждали примерно, кого мы хотим в первую очередь потестить по приезду. Это я пока разглашать не буду, потому что некоторые игроки там, возможно... Потому что вдруг им напишут из другой организации. Да. Нет, они являются... Некоторые игроки, само собой, являются членами других команд, и пока что, я думаю, никому не нужно это.
В конце концов, они еще даже не соглашались на тест, а если я сейчас назову имена, их тиммейты могут подумать, что вот. Пока что это просто мои мысли. Я понял, то есть это все к дисбанду. Ладно, слишком печально у нас какое-то получается интервью, и картина получается прям просто разгромной. Я уже жду реакции на это интервью, потому что, ну, оно действительно получается великолепным. Как-то подсуммировать это все можешь? Вот какая-то мысль. Я же говорю, есть Нави, которые... Я не имею в виду СНГ Доту, я имею в виду вообще ситуацию с этим мажором, ситуацию вот с, скажем так, я не знаю, как оно будет, но лично я уже жду матч Team Spirit против Team Empire, я его уже комментировать буду, я его захайплю так, что у нас 100 будет на стриме. И вообще, вот как твое отношение после всего происшедшего к Стрэнджеру поменяется, там, к Team Empire? У меня никак отношение не поменялось к Стрэнджеру. Я давно знал, что это за человек, ничего не изменилось, я давно знал все его методы, все вот эти вот вещи, которые ходят вокруг него, миллионы слухов. Если мы сделаем опрос у всех прошлых игроков и нынешних Team Empire, какой-то анонимный, мне кажется, что там 90% будет негативно отзываться именно об этом человеке. Слушай, кто у нас тут есть из бывших игроков Empire? Айрат есть. Айрат есть. Ну, Айрат, это уже палевно будет. Анонимный опрос. Анонимный опрос в Шанхае бывшего игрока Empire. Вот так вот его посадим, заретушируем, и все будет нормально. Окей, твою мысль я понял. И уже полностью заканчивая, какие следующие планы у Team Spirit в плане турниров, в плане ланов, в плане развития, планы следующие. Мы приезжаем, и так далее. Мы приезжаем, мы начинаем тестить новых игроков. Будет вот это трансферное окно на полгода. Мы хотим стабильной работы и прогресса. И хотим людей, с которыми мы сможем наладить взаимопонимание. И на следующие полгода работать в этом составе 3+2. Потому что всем известно, что окно закроется. Open квалификацию и на турниры играть никому не хочется. Я думаю, как минимум там, на закрытую квалификацию нам дадут слот. Должны, я думаю, участникам мажора бывшим. Да, и поэтому у организации планы свои, там есть новые проекты какие-то интересные, новые идеи, как развивать вот эту вот сферу киберспорта. Расскажешь или еще без деталей? У меня нет особых деталей, и если вам это интересно, я думаю, вы можете взять интервью у нашей дирекции. Может быть. Ладно. И они вам уже более подробно расскажут, но проекты есть, о их истоках я знаю некоторую информацию, но, естественно, разглашать не буду. Где искать, если что, про Team Spirit и что полезного может быть в ваших... Ну, потому что в соцсетях, кроме кошаков, ничего нету, поэтому же... Есть уже сайт новый Team Spirit. И как его найти? Именно сайт команды. Возможно, это будет в скором времени. Менеджер показывает, не говори ничего лучше про него. Загуглите, найдете. Я знаю, вы все найдете и так далее. Ладно, привет и пожелания, чтобы заканчивать уже. Привет, разочарование людям, что, наверное, привет раз ты и спасибо всем, кто нас поддерживал и поддерживает, продолжает поддерживать, даже вот после такого плачевного, можно сказать, результата. Большое спасибо нашей организации за предоставленные возможности и за все, что они для нас сделали и делают, потому что действительно условия для СНГ реалий у нас сейчас очень хорошие. Извинения болельщикам за то, что на следующем мажоре Артур не собирается в аналитику. Ну, все может быть, все может быть. Вот так вот ты, значит, решил под конец подтроллить. Ну, а почему бы и нет, как бы на аналитику заходишь, и люди довольны, и так далее. Ладно, спасибо тебе огромное за интервью, ребят, и вам спасибо за то, что смотрите. Пишите в комментах, что вы думаете, и подписывайтесь на наш канал, подписывайтесь обязательно на твиттер Артура, @Артур Фисура, ставьте лайки, ну и, понятное дело, услышимся в эфире и в следующих наших видосах и интервьюшках. Пока!